2 Коринфянам, 2 послание Коринфянам, 3 глава. Неужели нам снова знакомиться с вами? Неужели нужны для нас, как для некоторых, одобрительные письма к вам или от вас? 2 стих. Вы, наше письмо, написанное в сердцах наших, узнаваемое и считаемое всеми человеками. Вы показываете собой, что вы письмо Христово, через служение наше написанное не чернилами, но Духом Бога живого. Не на крижалях каменных, но на плотяных крижалях сердца. Такую уверенность мы имеем в Боге через Христа. Давайте мы прочтем вместе с вами 2 и 3 стих. Вслух. После я прочту до 3. 1, 2, 3 считаем. Вы, наше письмо. О чем речь здесь идет, я думаю, всем понятно. Когда речь идет о письме в Библии, речь идет о Писании, или Святое Писание. И Святое Писание, о котором постоянно к которому мы обращаемся, о которой речь всегда идет, когда говорится о письмо, Святое Письмо, или Письмо Божие, это имеется в виду вот это вот письмо, Библия. Письмо Божие к нам, Божья инструкция к нам, Слово Божие, это и есть письмо. Но тут наш менталитет меняет Бог. Исправляет нас Бог, что в принципе Божье оригинальное, изначальное намерение в Новом Завете и то, что отличает Новый Завет от Ветхого Завета, именно заключается в том, что вот письмо Божие, в отличие от Ветхого Завета, когда это письмо было вот эта бумага, написано скрижалем, и написано бумаги черно-белым шрифтом, да, как в Ветхом Завете, что в Новом Завете в этом будет и отличие, что теперь не надо будет читать Библию, и не обязательно только через Библию, и Библия не будет первый источник, как люди будут знать Бога. А первый источник, как люди должны знать Бога в Новом Завете, должен быть человек верующий, который сам будет являться отражением, непосредственное отражение Бога. То сам человек будет являться письмом всеми читаемыми. Сам верующий человек, который пришел к Богу, в нем сразу будет видно, что этот человек верующий. Верующий человек, который приходит к Богу, сразу будет видно и ясно всем, что вот этот человек отличается от других. Потому что сразу можно будет считать все изменения и перемены, которые у него происходят и которые у него уже произошли. То есть не обязательно, чтобы проповедник пришел в город, или чтобы открыли церковь, или чтобы открыли Библию, или кафедру, прежде чем знать о Боге. То есть Бог планировал и думал, что наша жизнь с вами должна настолько меняться, координатно так измениться после прихода к Богу, что даже знакомым и незнакомым людям единственное, что нужно было им делать, чтобы знать, мы верующие или нет, это только с нами встречаться. С нами поговорить, с нами столкнуться, и сразу ясно, что эти человек не заурядные. Эти человек есть люди, которые знают Бога. Я смотрю на твою жизнь, и мне хочется жить по-другому. Смотрю на него, мне хочется менять свой образ жизни. И смотрю на твою жизнь, на твой образ жизни, и мне уже не хочется грешить. Смотрю на твой образ жизни, слушай, и ревность меня берет. Что надо что-то менять в своей личной жизни. Смотрю на тебя, и у меня вера появляется, что, слушай, если у него получится, и у меня может что-то получиться,
Смотрю на тебя и начинаю думать, слушай, он же был таким, отвратительным. Но кем же он стал? Что с ним трапилось-то? Почему люди вот так говорят? Они кое-какое письмо читают. Не крижалом написанное, а письмо просто прочитаемое, наблюдая за определенной жизнью, которая столкнулась со Христом. Если раньше Бог был виден только через закон, если раньше люди познавали Бога только через слово, через писанное слово, то теперь-то Бог говорит, меня будут познавать больше всего через плоти тех, которые меня приняли. Он говорит, мне уже не нужна жертва или жертвоприношение, мне теперь нужна только плоть. Предоставьте мне вашу плоть, и я буду там жить. И я стану вашим храмом, где я сделал свое жилище, место обитания. И я буду так жить, я хочу наполнить вашу жизнь собой. Я хочу наполнить вашу эмоцию своим характером. Я хочу наполнить твои мысли, твое сердце своим Христовым содержанием. Я хочу, чтобы ты остался такой же темпераментным, каким ты был. Но если твоим темпераментом раньше ты, извини, жинку по морду добивал, то теперь твоим темпераментом ты будешь Бога славить. Ты будешь кое-что творить светлое, приятное, хорошее, благое. Ты еще такой горячий, это самое, но теперь это твоя горячность и темперамент полностью наполнена святостью, добром, любовью, долготерпением, состраданием, радостью. Или, может быть, ты раньше был спокойный, меланхоличным. Бог не хочет тебя менять, чтобы ты стал холериком. Нет, ты такой же, как ты есть. Но только на этот раз Он тебя наполняет Его характером. Если ты был молчаливым, меланхоличным и злым, и депрессионным раньше, то теперь меланхоличным, счастливым. Если ты все молчал и обижал всех, и про себя думал, как все они такие, как тот такой, как другой, плохой, то теперь наблюдаешь за жизнью и наслаждаешься, что творение Божие, как они отличаются от друг друга, и какие они все хорошие. Ты уже не осуждаешь, ты уже восхищаешься Богом. И когда что-то выходит из твоих уст, это уже не слова проклятия. Тебя приятно слушать. Почему? Потому что ты теперь уже оплодотворение Бога. Ты говоришь Его слова. Ты благословляешь, а не проклинаешь. Теперь кто-то возненавидел и стал тебе врагом, а вместо, чтобы ты отомстил, ты начинаешь любить врагов и благословлять. И все начинают думать, слушай, что-то с ним случилось. Точно какой-то он стал Евангелием читаемым всеми людьми. И всем очень забит такой, как ты. Тебя обижает кто-то, а ты берешь и благословляешь еще и продуктами. Я говорю, вот это письмо читаемое. У этого человека есть какая-то сила, которая дает ему возможность, способность преодолеть самые сложные ситуации. Мне хочется тоже иметь такую силу. Почему-то я совсем злой на весь мир. А его вывести из себя что-то не удается никому. И мне тоже хочется иметь то, что ты имеешь. Если раньше ты постоянно угрюмый и депрессионным ходил, то теперь прямо
Ulem kinesias swoją lisa. И туда думаешь, чего ты постоянно радостный и счастливый? А потому что ты уже ходящий Евангелие. Написано, радуйтесь, и еще раз говорю вам, радуйтесь. Во всем радуйтесь. И не надо это, чтобы кто-то кому-то цитировать. Потому что с тобой мы уже познакомились. Бог хочет, чтобы мы стали таким явным, проявленным Евангелием. Не тем, что мы проповедуем, мы кого-то все подряд стараемся переубедить своими пламенными, огненными проповедями и сокрушенными логиками. Вот не это вот мы завоюем мир. А Бог хочет, чтобы мы завоевали мир. И потому что это месяц, когда мы, написано, распространяем Царство Божие через себя и вокруг себя. Единственный способ, самый лучший способ, как распространять Царство Божие, это не проповедью, это не учением, это не мудрствованием, это не через, как мы говорим, орация, как мы говорим, ораторство. Это не через какие-то цитаты. Не, ораторство тоже хорошо, но не через это повлияет на людей. Самое главное, что убеждает людей о нас, это то, как мы себя ведем. Это наш характер, это наша жизнь, это наши поступки, это наш образ жизни. Это то, насколько и сколько Евангелие получается у соседей и у других людей считать в нас и через нас. Получается ли у твоих соседей считать в тебе письмо Христово? Видят ли Христа в тебе? Отражается ли Христос через тебя? Получают ли люди радость и удовлетворение и счастье только за то, что они с тобой столкнулись? Счастливы ли они от этого? Хочется ли людям быть вокруг тебе? Бог хочет, чтобы мы наполнились Богом настолько, что мы только находимся рядом кого-то. И хочется нам задать вопрос, а чего ты какой-то другой? Божья мечта это то, чтобы мы с вами появились в автобусе и делали только одно дело, улыбнулись так. Вот. Что все внимание снимается с газет, с книг, которые они читали, и может сейчас посмотреть на твои божественные зубы. А потом, когда они это зубы увидят, они хотят еще один шаг сделать. Подойти поближе и расспросить, что же делает тебя другой. Вот это называется письмо, читаемым всеми людьми. Аллах, как ни крути, каждый из нас все равно есть какое-то письмо. Вопрос только в том, что получают люди вокруг тебя, когда они тебя считают. Некоторые из нас рваться хочется сразу. Только с тобой получится сталкиваются. Уже все, туалет сразу хочется. А то тошнить начинается. Что люди считают тебе? Особенно муж. И родственники. А Бог хочет, чтобы то, что люди будут считать в тебе, и то, что будет видно в тебе, было единственное — Христа. А каков Христос? Если я должен быть отражением Христа, если люди должны видеть Его во мне, то я догадываюсь, что, наверное, мне самому надо как-то постичь Его и понять, какой же Он, чтобы я мог хотя бы как-то где-то Его подражать. Добрый, врагов любящий, долготерпеливый, сострадательный, радостный,
посчитающий другого выше себя. Кроткий, смиренный, помогает всем. Не завидующий, даже не превозносится. Что-то кажется, что я не очень-то похож на этого Иисуса. Ребята, когда мы приходим к Богу, много чего можно получить у Него. Допустим, силу, или, допустим, способность говорить на иных языках, молиться в духе и выглядеть, и показаться духовным. Ведь это все вот и способность говорить на языках, и дары Духа Святого. Ведь это все не показатель твоей духовности. Это всего лишь дары, которые Бог тебе дал не по заслуге, а просто потому, что ты ребенок, ты дитё его. Что же покажет нам, каков ты и какая твоя уровень духовности? Одна критерия, друзья. Насколько характер Христа отражается в тебе. А как понять, каков же характер Христа? 1 Иоанна 4:8 написано. Ибо Бог есть. Ибо Бог есть любовь. А что такое любовь? Ну, давайте откроем 1 Коринфянам, 13 главу. 1 Коринфянам, 13 глава. Все считали, но что-то не всем охотно по этому делу жить. Нам надо работать над собой, друзья. Пока это слово и пока каждый пункт в этом Коринфянам не станет частью и образом нашей с вами жизни. Если мы добьемся того, что вот все качества, которые здесь написаны, они проявляются во мне, тогда я могу понять, я отходящий отражение Христа. Я Христа, я письмо Христово, который действительно не оставит мир без отпечатки благословения и без измененных жизней, с которыми я столкнусь. Будем читать 4 стиха. Любовь долго терпит. Бог есть любовь, и этот Бог во мне. Значит, я должен быть любовь. Цель Бога, чтобы я стал Его отражением, чтобы я стал ходящей любовь, чтобы я не рассказывал людям, что Бог есть, чтобы люди посмотрели на меня и увидели долготерпение Бога и сразу поняли, что в этом человеке Бог. Любовь долго терпит. Насколько я похож на Бога, если Бог долго терпит. Мы все это знаем, что Бог долго терпит. Потому что, когда мы с вами еще грешили, были в миру, Он мог бы нас уже дал по голове и все похоронить. Он все терпел и терпел, пока Он нас не довел до спасения. Он долго терпел. Почему я это знаю? Он меня терпел. А я теперь как бы это забиваю все. Все это забиваю. И когда только кто-то мне наступит на ногу, и забиваю, что меня терпели. И я должен долго терпеть других. Если у меня это будет, кто-то увидит. И кого-то это покажет Бога. Кого-то мы можем зацепить и привести к Богу только через это качество, долготерпение. А кого-то, допустим, только через милосердие. Почему? Потому что любовь милосердствует. На кого-то вообще не воздействует милосердие. Только долготерпение зацепить.
А кого-то дорого терпение вообще не коснется. Но вот когда ты начинаешь проявлять милосердие людям, сострадание, когда ты начинаешь сопереживать боли других, и не проходишь рядом, и говоришь, это ему не повезло. Не так хорошо. Забывая, что тому, кому плохо сегодня, не потому что он выбрал, чтобы ему стало плохо. Просто не повезло. И что ты сам мог бы оказаться на его месте. И когда ты там окажешься, тебе, конечно, не захотелось бы и не захочется, чтобы люди проходили мимо тебя. Тебе охотно, чтобы тебя пожалели. И оказали милосердие. Ага. Тогда мы начинаем понимать, почему же он говорит, чтобы мы были милосердными. И проявляли милосердие. Потому что если я это не сделаю, когда я в том самом буду нуждаться, другие пройдут мимо меня. Не, я понял. Желательно быть таким же, как он говорит. Желательно быть долготерпеливым. А то на меня просто наедут и съедят. Когда моя очередь придет. Не, лучше я соглашусь с ним. И начну быть милосердным. А то я не стану таким. Когда моя очередь придет, ой-ой-ой, не дай Бог все, меня покинут. В шоссе моей нужды. Не дай Бог. Выгоднее все-таки быть таким правильным, как он говорит. Чтобы мне было хорошо, а еще лучше кому-то делать приятное. Еще лучше через эти качества кто-то мог увидеть того, кто создал их. Слушайте, друзья, почему нам с вами надо быть письмом, считаемым всеми людьми? А очень просто. Потому что вот эти качества Бога все, которые мы здесь будем считать, да? Каждый человек, я говорю, каждый человек, каждый ищет эти качества, потому что это заложено в них. Организм наш, сердинка наша, сердце наше, клетки, все клетки заложены в нас, они ищут, они штыки, они ждут, они голодные, заголодали за эти качества. Они делают вид, что люди все, мы все делаем вид, что не, нам все равно. Но когда эти качества где-то просыпаются, наша внутренность реагирует на них. Девушки, когда вы видите мужчина, неважно, твой муж, твой папа или твой знакомый, который просто милосердный к тебе, как женщина, просто проявляет милость, понимание, сочувствие, помогает, протирает другу помощи. Просто тебе помогает, просто добрый к тебе, добрый. Просто тебе помогает, подвозит, провожает, снимает куртку, подает руку с автобуса в машину, дает благословение. Просто тебе жалеет и милует. Хочешь, не хочешь, какая бы это ни была жестокая женщина, даже если она проститутка, ее сердце откроется. Почему? Хотя она жестокая, хотя она уже говорит, что все, нет, я другая. Но когда такое отношение, которое заложено в ней это заложено, человек меняется, открывается. Потому что Бог создал все по его образу и подобию. А эти все качества есть образ Бога как раз. И когда это образ Бога, который в нас заложено, клетки Бога, которые в нас заложены, видя себя подобное, она радуется. Она не хочет умереть.
Потому что клетки наши, тем дальше они удаляются от этих Божьего образа, от доброты, от милосердия, от любви. Тем дальше оно осуждается и удаляется от него, тем менее здоровый становится наши организмы. Тем больнее человек становится больным. Человек становится ожесточенным. Человек начинает умереть. Чем дальше человек удаляется от прекрасных этих качеств жизни, человек, тем больше клеток внутренне умирает в человека. Человек умирает без Божьей природы. Это то же самое, что если растение будет выдернуто из земли и не будет питания, то есть питание из почвы, из земли, это растение, даже если она проживет первый день, ты не заметил ничего. Но тем дольше она остается без источника питания земли, тем больше что-то умирает в него. Правильно я говорю? Или непонятно? В этом растении что-то умирает постоянно. Если за первый день ты не замечаешь, второй день ты не заметишь, то через месяц ты уже начинаешь, что-то уже листья начинают вянуть. Что-то уже больше. Каждый день что-то умирает. То же самое с тобой. То же самое со мной. Тем дольше, тем дальше мы отходим от природы Бога, который есть и наш источник. По чьим образом мы созданы. Это как питание, источник наш. Если мы видим Божью любовь, мы питаемся, оживляется, зеленые появляются, листья появляются у нас. Но если мы удалены от этих прекрасных качеств, мы постепенно умираем. Больше вещей у нас умирает. Больше умирает. Поэтому нам тянется. А когда, допустим, человек уже умирает внутри, из-за того, что он не видит настоящую любовь, умирает внутри, то, что он не видит долготерпение, он не видит милосердие, все уже у него бурлит, все уже умирает. Но вдруг он видит любовь, внимание, терпение, милосердие. Каждый тянется к этому. Все начинает оживляться внутри него, ему тянется. Поэтому кто бы это ни был, мы с вами предназначены быть письмом от Бога, солью мира, светом мира, этими Божьими качествами, этими Божьими характеристиками, этими Божьими удобрением. Мы оживляем людей, мы становимся для них удобрением соли, мы становимся для них удобрением света, мы становимся удобрением жизни ко всем окружающим. Это вам непонятно, нет? Поэтому вот эти все качества, когда мы носим их, мы автоматически становимся даятелем и носителем жизни всем окружающим. Потому что это есть Бог. А Бог есть источник всего. По образу Его мы созданы. Поэтому нам не хватает Его. Нам не хватает любовь Божьей. Что такое Бог? Бог есть любовь. Что такое любовь? Долго терпит. Милосердствует. Любовь не завидует. Когда мы видим, что нас не завидуют, когда нас завидуют, что-то убивается в нас. И когда мы завидуем, что-то умирает от нас, потому что это противоположность нашей природы. Это то же самое, что кто-то вырвал это растение, это его противоположность, и поставили его на цемент, на асфальте. Это не его среда, это не его место питания, оно умирает. Когда мы начинаем завидовать, что-то умирает в нас. Тем дальше ты удаляешься от Божьей природы, от Божьей качеств. Что-то умирает, клетки какие-то умирают в тебе. Их миллионы, но они могут остаться тысячи. И десятки миллионов. Когда они уже начинаются быть только пару миллионов, ты уже все пропал. Человек попадает, вообще, то в психиатрическую попадает. То в депрессию попадает, то просто на самоосуждение попадает, то уже все, больной рак заболевает человек, то опухоль появляется, потому что мы удаляемся от природы и натуры Бога. Что-то умирает в нас. А потом это все выявляется как болезнь.
как депрессия, как опухоли, как рак. Потому что умерли эти жизнедающие вещи. Вот почему сейчас лучше жить и веселее жить сегодня, чем при коммунизме. Даже если нету ничего на прилавках, даже если тяжело с продуктами, все равно лучше жить душевно, чем кто из вас жил при коммунизме. Кто согласится со мной, что его жизнь более интересна сегодня с Богом, чем без коммунизма? Всех рук я увидел. Потому что при коммунизме Бог был отдален и далек. Поэтому люди пожирали друг друга. Все, которые исключили Бога с общества, когда они пришли в политбюро, первое политбюро, начиная с Лениным, когда они пришли в власти, они искоронили Бога, они думали, что им должно весело жить. Но тем не понимают духовную истину, тем больше ты удаляешься от источника, тем смерть приближается к тебе и самоуничтожение. И в результате, что сами политбюро, которые отключили Бога, сами себе, ни один не умер своей смертью, сами себя убили друг друга, уничтожили. Они отдалились от любви, отдалились от качества Бога и смерть. А потом, и у многих из них даже не остались потомков, но, потому что потомков уже не осталось, потому что они не только убивали физически себя, они убили гену Божий, начало в них во всех их родах. Страшное дело отдалиться от этих качеств. Вот почему должно быть как можно больше верующих, которые являются письмами, которые могли нести бы Бога воплоти, чтобы через мои слова, чтобы жизнь приходила в ваших костях, чтобы через мои слова, чтобы что-то шевелилось, ваша душа начала шевелиться внутри, чтобы только через простые слова, чтобы вы были перенапряженными желанием жить. Почему? Потому что через эти слова идет Божьи все качества. Любовь, долготерпение, сострадание, понимание и так далее. Письмо, вот я. Мне не надо даже говорить, мне надо только улыбнуться или смеяться, и это уже тебя оздоровляет. Потому что удобрение приходит через мою улыбку. Откуда? Не надо читать Библию. Она уже здесь запечкана. Все. Забита Богом внутри. Вот почему Бог нас говорит, чтобы мы были в любви. Что такое любовь? Не завидуй. Больше Бога в тебе. Надо долго терпеть. Больше Бога. Любовь не завидует. Больше Бога. Милосердствует. Ты начинай больше Бога наполнять все твои клетки. А много там клеток надо наполнять. Какой-то клетки нуждается в любви. Какой-то клетки нуждается в милосердии. Какой-то клетки нуждается в долготерпении. Наполнять его. Какой-то клетки нуждается в том, чтобы не завидовать. Это наполнять. И обеспечивать жизнь этим органам мозговым. Или ноги. Или рукавы. Или какие-то системы еще. Любовь не превозносится. Когда ты не превозносишься, как что-то живет в тебе дальше, обеспечивая источник Бога. Не гордится, оно что-то дает тебе в твоем теле. Не бесчинствует. Когда ты не бесчинствуешь, ты наполняешься жизнью Бога. Не ищи своего. Когда ты не ищешь своего, не раздражаешься. Бог больше, это становится больше в тебе, больше. И когда вы начинаете сталкиваться с такими людьми, которые все это делают, вы только стоите возле них, и вам уже хочется. Приятно даже только смотреть на них. Тем более, если они вас вдруг обнимут. Так хорошо. Или я прикоснется к ним. Потому что вы думаете, они такие хорошие. А они хорошие только потому, что они Бога больше в себе наполнились. И избавились от вредных вещей. И они поэтому становятся такими эффективными. Они дают тебе жизнь, тебе нравится, тебе приятно. Разве это не здорово? Не мыслить зла,
не раздражается, не мыслит вообще зла. Вообще мысли. Поработать надо. Бог может помочь твоим мыслям, чтобы даже зло туда не поступило. Просто поставь эту цель, чтобы ограждение, чтобы Бог ограждал просто твой разум от всякого мысли нездорового. И поэтому ты только что начинаешь думать в отношении кого-то, а они уже получают хорошо. Потому что если твои мысли чистые, и ты не мысли зла, ты только думай при себе, кому-то уже хорошо от этого. Потому что это обеспечивает жизнь, твои мысленные процессы. Одобрение и удобрение идут туда. А твою жизнь Бога туда трансплантирует на тебе. Потрясающий Бог, правда ли? И это все жаждет, тянет, все тянутся к этим вещам. И это такой дефицит миру, потому что дефицит, поэтому весь мир на друг друга озлобленный. Потому что мы не видим то, что надо у друг друга, мы поэтому озлоблены на друг друга. Не хватает нутриентов, но не хватает, это как называется, нутриентс на английском, как, ну, полезные ископаемые не хватает. Но не то, что в пищах есть разные витамины не хватает, но по-другому можно говорить витамины. Калорий не хватает. Калорий не хватает. Да, микроэлементов, питательных веществ не хватает. Питательный элемент духовный, то не хватает. Поэтому человек очень так кого-то разорвать вокруг, но ты держишься, ты стараешься. А? Энергетические ценности не хватает. Откуда их брать? Вот здесь. И знаете, как я работал над собой, как у меня это все начало быть? Я 2 недели сидел, каждый день беру 13 главу, вот так открою, и начинаю говорить, любовь долготерпит. Я начинаю представлять себе, если мне разные вещи сделают. А если там мне ударить по шишку, я говорю, не, я еще не готов. У меня этого долготерпения еще не. Я говорю, Господь, я принимаю это, что любовь долготерпит. Хорошо, я представляю, если меня ударят, я чувствую, когда я говорю, Господь, я долготерплю, я принимаю, что любовь, это, а написано, что каждое слово Божье исполнено истиной и благодатью. Каждое слово Божье содержит в себе истина и благодать. И если это слово, ты можешь принять его, высвободить его на себе, истина, это тебя сделает свободным. Что долготерпит, я свободен теперь долготерпит. И благодать Бога исполнит это слово, начинает приходить. И когда я начинаю размышлять над этим, Господь, я хочу долготерпеть. И я вдруг понял, что если меня ударят, я могу теперь видеть. А потом я говорю, а если меня кто-то плывет на меня, я чувствую, что не, я могу. Через 2 недели, каждый пункт, вот я так брал, и 2 недели, работал. О, Господь. А потом один день, 1 неделю, не, я еще не готов. У меня еще больно. Вы знаете, когда вы представляете что-то, когда вы не готовы, вам неприятно, больно где-то там, жалить. А когда уже не жалить, вы все равно это знаете, что не жалить. Значит, я свободен. Вы понимаете, о чем я говорю? Вот по 2 недели я так боролся с самим собой. А потом годы прошли, и ситуация просто жизненная начинает появляться, и люди говорят, почему-то ты другой, ты не так реагируешь. Оказывается, то, что я работал тогда, это уже все вошло. Это благодать и истина уже все заменила раздражение, обиды, злость. Неужели слово так работает? Слушай, сладко становится жить. Жизнь становится сладким, короче. А другим тяжело, потому что они не работали над собой. Они не вложили это в себе, они не занимались, чтобы это стало своим счастьем. Понимаете, да? 13 глава. Если ты это поймешь, ты будешь готов для жизни. Братья, идите сюда, смотрите на меня. Беда этой жизни заключается только в одном. Нас сюда рождают все одинаковые. Но
нам дают жизнь, но нас никто не учит, как жить его. Как эту жизнь жить, никто не знает, то есть никто не в курсе. То есть нам все дают жизнь, рождают, живи какой, как получишь, короче, просто существуй, короче. Может быть, что-то получится. Потому что сами те, которые рождают нас, они не в курсе, как его жить. Вот. Если ты можешь понять любовь, ты поймешь Бога. Бог есть любовь. Если ты поймешь его качество, это у тебя будет, и ты будешь уметь жить. И жизнь начинается быть для тебя не тягостью, не тягостью, как бы, что, надо там тяжело, ты не борьбой, как бы, а он наслаждением начинается быть. Это чего я начал. А потом, в следующий раз, я столкнулся с Галатом. Кто-нибудь откроет? Галатам 5 глава. Я понял, вот первое это любовь, второе должна быть вот это. Кто из вас здесь женат? Молодец. Но слушайте сюда. Как в жизни вы можете думать, что два человека, которые женились, вы думаете, почему люди женятся? В основном из-за того, что они любят друг друга. Я вам 100% скажу. Я не говорю о фиктивной такой женитьбе. А вот любовь, женитьба нормальная, они 90% по любви. Первое время. А как это тогда может быть такое, что люди, которые женились по... Вы уже знаете, куда я иду, да? Которые женились по любви, а потом, в конце концов, они начинают либо друг друга, сковородкой, это самое, бросать, либо, даже, что устраивает? Полстригейт? Я первый раз слышу это дело. Говорят, что полстригейт какой-то есть, который двигается. Аномальное явление такое, да, когда, да, не надо это устраивать. Вот что приводит людей до такого, что люди, вроде бы они когда-то говорили, без тебя не могу жить, тоже не могу жить без тебя. А потом пожили 2 или 3 года уже все, я уже вообще не все. Алло, они почувствовали, что любовь хорошо, но они не научили его. Что такое любовь, не разобрались. То есть, вот жизнь предоставлена им, но никто их не научил его жить. А кто его научит? Только тот, который создал жизнь. Бог. И он нам дал учебник. Откуда вот постичь. Почему он создал церковь? Бог не дурак, что он просто таких проповедников поставил. Не, потому что нечего делать. Не. Потому что как раз, чтобы научить нам понять жизнь. Мы думаем иногда, что, наверное, если мы пошлем наших детей в школу, их там научат жить. Сколько уже убедились, что мы ошиблись. В школе это не учат жить. Потому что там алгебра и химия тебя не научат. Алгебра и химия. Вообще ничего общего с жизнью. Реальной жизни ничего алгебра тебя не даст. Какой бы ты не знал алгебру, даже если ты будешь доктор наук по алгебре, все равно этот профессор приходит домой и изменяет жену. Бросает жену, когда ей 50 лет, и начинает себя найти свою дочерь, возраст дочери. Беда. Почему он такой профессор, все равно не умеет жить? Потому что алгебра и химия, это еще не жизнь. Вообще не имеет ничего общего. Вот жизнь может понять только один. И может преподавать тот, который его создал. А коммунисты отрицали вообще, что это он его создал. Но молодцы, конечно, умницы, это мы сами себя создали. Они говорят, мы не сами себя создали, обезьяна нас создала. Хорошо, конечно. Поэтому мы будем похожи на обезьяна. И у нас получилась жизнь собачная.
Sabashное сердце. God обезьяна. Жизнь как у обезьяна. Все, разорваем друг друга на куски. Сначала все, слава Богу, началось политбюро. Раздрали друг друга, разорвали друг друга на куски. Все. Не обезьяна, не на обезьяна надо быть похоже. Наоборот, хуже, даже стараться похож на лучше. А вы наоборот лучше, а ты похож на хуже. Ну, это куда и годится. Короче, я понял, что вот кроме 1 Коринфянам, 13 глава, где Бог может быть во мне, стать письмом читаемым, еще есть Галатам, 5 глава, 19 по 22 стихи, вернее, по 24. Дела плоти известны, они суть, то есть то, что плохо, дела плоти, то, чего надо избавляться. Они известны, они суть, прелюбодеяние, значит, надо постараться подальше от этого убегать. Прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство. Эти мы знаем, они знакомы с ними, правда, да? Это как раз качество обезьянам. Все непотребство и нечистота там есть. Идолослужение, волшебство, вражда, ссоры. Да, это наши товарищи, соседи наши. Но мы знаем, как они гробят жизнь, как они уничтожают жизнь. Ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство. Да, мы знаем, как эти вещи гробят жизнь, как эти вещи уничтожают, разрушают Божье создание. Бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царствие Божье не наследует. О, ты будешь ходить в православную церковь или в пасторство Божье, не важно, куда ты ходишь. Поступающие так Царствие Божье ничего не поможет. Потому что обезьяну нет места. Царствие Божье. Царствие Божье там только себе подобный Бог зовет. Те, которые созданы по его образу и подобию. А это же не его образ. Не. Бог не делает такие вещи. Бог чист. И он хочет, чтобы мы были такие вещи. Плод же духа. Вот что надо искать. Если мы будем работать над собой, чтобы это у нас было. Что такое плод духа? Любовь, радость. Значит, мы будем размышлять над собой, работать над собой, чтобы у меня, да, любовь. Ко всем, не только к теще. А любовь же любовь, значит ко всем. Если мы будем работать над тем, чтобы это было, значит, мы приближаемся к Богу. Любовь, так, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера. Все, я сдаюсь. Не могу все это сразу иметь. Поэтому и не надо стараться. А как же тогда это? Проси, чтобы Дух Святой, который внутри тебя, высвобождал это через тебя. Своими силами все равно не достигнешь его. Но отдай себя Богу. Просто расслабься в его руке. То есть, отдай себе полностью ему, что все. Но ты делай эту работу во мне. Ты производи эти все вещи. И Бог начнет. Если ты подаешь, если ты не обманываешь, с одной стороны говоришь, Господь, дай, а с другой стороны ты упираешься сам, делаешь, наоборот, то, что блудишь или гуляешь, или прелюбодействуешь. Как же тогда Бог это проведет, если ты сам лезешь в чистоте? Но если ты хочешь, если желание есть, сам Бог будет производить. Когда ты начинаешь размышлять над этим, и говоришь, Господь, производи это не хватает мне. Вот ему я еще мира не хватает. Долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. Вот это все есть качество Бога, то, что у него есть, натурально. Это его натура. И это есть то, чем мы питаемся, то, что питает нас, природу Бога. То, что нам питывает в нас удобрение Бога. То есть
Его природа, то, что нас оздоровляет, то, что нас делает целостными. А если этого нет, мы умираем, потому что мы без удобрения живем, мы без полезных химических веществ живем. Получается, что все, мы высасываем. Это как человек, который не кушает, это как то растение, которое я говорю, которое оторвано с земли. Он без удобрения умрет. Но он не замечает, что он умирает, но он умирает. Это как вот большинство людей. Вот почему при коммунизме это было тяжело. Потому что нет слова Божьего. Никто его даже не видел. Поэтому мы начинаем злее все на друг друга. Проклиная коммунистов, то компатик проклиная, то коммунистов проклиная, то другой проклиная, то дедушку проклиная, то секретаря проклиная. Мы столько на проклятии жили. Но теперь, слава Богу, вот луч света какой-то появился. И мы иногда, когда мы приходим в церковь, мы думаем, что это само собой должно все отдать. Нет, надо работать над собой, чтобы природа Бога стала твоей. И чтобы ты таким образом мог не только самому стать хорошо, чтобы ты мог давать жизнь всем, которые с тобой сталкиваются. Вот один наш брат на дня ездил в Россию, и он мне рассказывал, как он один поехал туда, даже не ожидая это, и какую жизнь Бог через... Иди сюда, как это и подтверждает мою проповедь сегодня. Другой человек мне сказал, что он курил, мой водитель. Он говорит, я курил много времени, но когда я пришел в церковь, да, он считал 1 Коринфянам, положите он. 1 Коринфянам 3 глава, там где написано, что не знаете ли вы, что ваше тело, он же, не верующий, курил, пил водку. Но когда пришел в церковь, сам однажды открыл Библию и читал, что не знаете ли вы, что тело ваше суд храм Бога живого, и что то разорит тело Христа, это значит храм Бога, тело. А он же всегда думал, и мы все думаем, что мое тело это моя жизнь. Мое тело это мое тело, что ты хочешь. Что хочу, то и делаю. Захочу, запью, захочу, заблужу, захочу, буду гулять, захочу, буду пить, что хочешь. Оказывается, даже тело наше это аренда от Бога. Оказывается, Бог еще имеет право собственности, как это? Право собственности над нашим телом. Это Он его тебе дал. И если мы, даже если я разорю это тело, оказывается, Бог меня, но имеет право привести на суд. Привести меня к ответственности за то, что я разорил его собственность. Слушай! Жизнь твоя и тело твое, все то, что ты имеешь, зачастую мы думаем, что это мое. Но на самом деле это аренда от Бога. Твое тело, это Бог тебе на время дал пользоваться. Временное пользование. Поэтому ты умираешь. И поэтому твой дух должен прийти к нему, чтобы дать отчет. Что ты делал, как и написано, что мы делали в теле. Что мы делали в теле. Потому что это его аренда. Оказывается, все, что мы делаем в теле, мы должны за это тоже дать аренду. Дать это самое. Отчет. А я этого не знал, особенно когда я был неверующим. Был не женатым, блудил, когда хотел, и занимался, как это называется, анонизмом, когда хотел. Оказывается, я даже анонизм никто не видел. И я вроде бы ни с кем, когда анонизм, ты же сам. Оказывается, даже Бог это видит. И это он приводит, ты не имеешь права, потому что это не твое тело. Но это твое тело, но это не твоя собственность. Незаконная эксплуатация. Слава Богу, что я спасен. Бог освобождает сразу. Но если ты еще, будучи верующим, ты думаешь, я же ни с кем не это самое. Но ты используешь твое тело не по назначению. Оказывается, мы можем быть в ответе перед Богом. Ну, страшное дело. Вот. Это, брат, понял, что если я пью, курю в это тело, я разоряю это тело. А там написано, кто тело или храм Божий разорит, того, что накажет Бог. Это же мое тело, ну. Потому что ты не понял. Это ты так думал.
Если бы это твое тело, когда ты его создал? Но когда ты его создал? Если бы это твое, когда ты его создал-то? Не, ты не помнишь, когда ты его создал. Следовательно, это не твое. Это тебе было дано. И что значит? Он что, контролирует меня или что ли? Да, сэр. И то, что я делал в тайне, видит? Да, сэр. То, кто разорит тело, накажет Бог. Даже медицина это уже выяснила. Даже медицина, а не даже не Бог. Тут даже Бог не при чем. Но через свое человеческое знание, поняли, что почему-то если человек начинает дуть сюда, это дым и начинает использовать как хочет, эксплуатировать, но безжалостно, что почему-то рак начинает потом выходить. Какое-то наказание потом, последствия какое-то идет. Потому что это не твое. Если ты разоряешь его, ты все равно заплатишь за это. Хочешь, не хочешь, по-любому. Ты говоришь, не все же, кто курит, заболеет раком. Но либо так, ты все равно заплатишь. Это же не твое. И Бог уже так сказал. Что накажет? Все. Теперь жди теперь твое наказание. Либо раком, либо еще чем-то. Вот почему у нас с вами нет выхода. Потому что ты же сам себя не можешь освободить. Единственный выход, друзья, это рвануться к Богу. Рвануться. Бежать, как сумасшедший. Просто пасть у его колен. Говорю, Господь, все, попался я. Если ты меня не вытащишь, все, пропал. Вот почему всем нам надо и бежать к Богу. Говорю, Господь, все. Даже то, что я делал в тайне, оказывается, из-за этого я не придется ответить. Что-то не хочется об этом думать. А потом ты начинаешь думать, а чего верующий? Он же верующий, а чего у него так? А тебя никто не видел, но хозяина тела ты не обманешь. А что, пастор? А если я теперь хочу покаяться? Успей. В том-то и дело. Поэтому кровь Христа была пролита на кресте. И его крест все еще ждет тебя. Чтобы любое время, когда ты дойдет, чтобы ты мог прибежать и завязаться сразу. Если ты прекратишь, завяжешь это дело, и он его кровью тебя очистит, ты сохранишь твою плоть, твой разум, и будешь долго жить на земле. И будешь плодом и семя благословленной для всех народов. Дай Богу славу.